еще не обращались вот ну просто там такая как бы, тема идут с субсидиями что с одной стороны все красиво прописано с другой стороны но ну, у меня например большой вопрос по поводу принятия у меня например отец вторая группа инвалидности вот я помню когда первый раз не была попытка обратиться сколько там было не дай боже документов заполнить, и так это никуда не сдвинулось, не ну, просто плюнули. С нашими, скажем так, родственниками, которые пытались получить субсидии, правда это было несколько некоторое время назад, до выхода ну, новых важно, законов, они попытались получить субсидии, они ее получили, в итоге их квартплата снизилась там, ну грубо говоря, допустим, там, гривен. тысяча гривен, допустим, была, ну так условно называется, она, да, снизилась на 50 гривен. 50 То 50. есть за эти 50 гривен они простали вот эти вот непонятные очереди все остальное, они потеряли больше, намного потратили больше на лекарства, чем вот это вот субсидии. Ну, конечно, она мне поможет. Я подала, я первый раз за всю свою жизнь, мне 70 лет, и я подала на эту субсидию. Ну, не знаю, сколько дадут. Еще пока не знаю. Я только подала на... Это. А как? Мне не, не так-то просто, потому что тут разные причины. Получается, если человек не один живет, с кем-то там, кто-то работает, кто-то не работает. Если такие детки выросли, еще не устроились. А платить, получается, очень много с одной пенсии там. Вот так вот, так что это сложно. Надо какая-то причина, если они не работают, чтобы какая-то причина, чего они не работают. Или не должны устроиться на работу, или кто-то болен там, кто-то инвалид. Это такая морока там, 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 А вообще нужна, конечно, субсидия, но не буду. А там это попросит? там так запутано. <свят> вот мы, допустим, у нас прописано три человека, фактически двое проживает. Значит, а внучка живет с мужем, но прописано у нас. Вот. И вот это надо, вот это волоки, эти справки, это нет, нет сил. Ничего же не меняется. Абсолютно ничего. И все только в худшую, в худшую сторону. Неприятно, проработав столько лет, и идти за милостыней, знаете, это такое унижение до да, ужаса.